par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par... Еще раз доброе утро, церковь. Encore une fois de plus, bonjour chère Église. Мы рады вас приветствовать здесь, в Церкви Слова Жизни, Монреаль. Nous sommes très contents de vous saluer ici dans l'église des Paroles de Vie à Montréal. Также можете поприветствовать друг друга, кто еще не поприветствовал. У вас Vous pouvez есть saluer минуты, votre voisin à gauche скажите à droite. 2-3 благословенных слова, что вы рады увидеть, будьте Dis-lui que tu es content благословенны. de le voir. Vous êtes bénis, vous êtes les bienvenus chez nous. Saluez les gens les uns les autres, s'il vous plaît. И сегодня опять наше время нашего служения. Aujourd'hui, c'est le temps de notre culte. И в Библии написано, чтобы мы следили за своим сердцем, Et il est écrit dans la Bible que nous devons когда faire мы приходим attention в Дом Божий. à notre cœur quand nous venons dans la maison de l'Éternel. Что мы приносим вместе с нашим сердцем в Дом Божий? Qu'est-ce que nous apportons avec notre cœur dans la maison de Бог, Он l'Éternel? говорит, чтобы мы больше хранимого хранили наше сердце. Et le Seigneur nous dit que ce que nous devons de plus se protéger, c'est de protéger notre cœur. И в Библии написано, что Бог, Он наш царь. Et la Bible déclare que Dieu est notre roi. И я знаю, что раньше, если посмотреть истории, народ, он приносил дары царю. Et je sais que dans les temps passés, le peuple apportait des dons au roi. И что сегодня в твоем сердце? Какой дар? Et qu'est-ce que tu as aujourd'hui dans ton cœur pour apporter comme un don? Недовольство, Est-ce que le fait que tu n'es pas content? ропот, Est-ce que le fait que tu murmures? может быть, раздражение. Est-ce que le fait que tu n'es pas dans ton état comme d'habitude? Как ты думаешь, будет приятен этот дар нашему царю? Est-ce que tu penses que ce don sera agréable à Dieu? Поэтому, когда мы вступаем сюда на порог этого здания, Voilà pourquoi quand nous Дома arrivons Церкви, Дома Божьего, dans cette bâtisse, la maison de l'Éternel, dans notre église, постарайся просто свой фокус настроить на Господа. essaie un peu de mettre ton focus sur notre Seigneur. И мы в эту пятницу на молитвенном, одна из молитв была радость, о Et радости. ce vendredi, quand nous étions au culte de prière, une des prières, c'était sur Наш la joie. брат Роланд молился о радости. Et notre frère Roland a parlé, a prié sur la joie. Но радость это не просто эмоциональное состояние. La joie, ce n'est pas juste une émotion, Это позитивный взгляд и ожидание с надеждой, то, что Бог обещал, Он исполнит. et c'est un regard positif avec une attente que le Seigneur va accomplir ses promesses. Несмотря что происходило в течение этой недели, может быть, вы с чем-то сейчас столкнулись, что из-за чего вы, может быть, потеряли мир. Peu importe ce qui s'est passé tout le long de la semaine, mais vous avez eu certaines situations qui ont fait que vous avez perdu votre paix. Но когда вы приходите на это место, Et quand vous venez dans cet endroit, Господь, я знаю, что у Тебя все в Твоих руках, и Ты выше моей проблемы. je dis Seigneur, je sais que tout est sous ton contrôle et Ты tu es выше этой au-dessus des problèmes. ситуации. Tu es au-dessus de ces situations. И Ты уже все сделал для моей жизни. Tu as déjà tout accompli pour ma vie. И я на этом месте, чтобы сказать Тебе спасибо. Et je suis dans cet endroit pour te dire merci. Поблагодарить за то, что я живой, я здоровый. Pour te remercier du fait que je suis encore vivant et je suis en bonne santé. И Твое Слово говорит, Ta parole déclare, что ожидание праведника – радость. et l'attente du juste, c'est une joie. Аминь. Amen. Мы будем вставать и молиться нашему Nous Господу. allons nous mettre debout et nous allons prier notre Seigneur. Дорогой Господь, мы благодарим Тебя. Мы благодарим Тебя, Господь, за этот воскресный день, за это служение. И мы просим, чтобы Ты благословил, Господь, сегодня то, что будет происходить. Господь, мы удаляем из нашего сердца. Написано, что мудрый, он вычищает эти мутные воды нашего сердца. И мы, Господь, на этом месте, в ожидании и с радостью. Мы просим, Господь, в Твоем присутствии есть покой и отдых. Господь, в Твоем присутствии есть радость и надежда. И мы просим, Господь, Ты есть Бог радости, Ты есть Бог надежды, обогати надеждой в Духе Святом каждого, кто сюда пришел на это место во имя Иисуса Христа. И мы просим, благослови Слово, благослови прославление, благослови, Господь, все то, что сегодня будет на этом месте во имя Иисуса Христа. Мы нуждаемся в Тебе, мы полностью зависимы от Тебя, потому что Ты есть Господь, и без Тебя ничего не можем делать. Просим, благослови эту страну. Мы благословляем Монреаль, Квебек, Канаду, Господь, во имя Иисуса Христа, чтобы действительно Твое Евангелие оно еще больше распространялось. Мы благословляем поместные церкви и служения, которые сегодня будут.
во имя Иисуса Христа. И мы благодарим Тебя за все. Мы величаем и прославляем Твое святое имя. И пусть сегодня Твоя воля, она состоится на этом месте. Весь народ сказал: Tout le peuple dit Аминь. Amen. Дети, выходите сюда, мы помолимся за Les вас. enfants, venez, nous allons prier pour vous. Вот. Будьте как дети. Soyez comme les enfants. Неважно, что происходит, они все равно могут прийти, обнять, поцеловать и найти покой в руках родителей, да? Peu importe ce qui se passe avec eux, ils peuvent à tout moment venir et trouver la paix entre les mains de leurs parents. Давайте прострем руки на них. Nous allons étendre nos mains vers les enfants. Господь, мы благодарим Тебя за наших детей. Seigneur, nous te bénissons pour nos enfants. Мы благодарим Тебя, Господь, Nous te bénissons, Seigneur, что Твоя рука на них, que ta main est sur ces enfants, что Твоя воля для их жизни, que ta volonté pour leur vie, она благая, угодная и совершенная. elle est bonne et agréable et parfaite. И мы призываем кровь Христа на их жизни. Et nous appelons le sang de Jésus-Christ sur leur vie. И мы просим, Господь, Et nous te demandons, Seigneur, удали всякое зло от них. enlève tout mal d'eux. Пусть Твои ангелы не полчатся вокруг их жизни. Et que tes anges puissent les entourer. И будут они благословенны. Et qu'ils soient bénis. И да презрит на вас Господь Et que le Seigneur, les yeux de l'éternel, se светлым tournent лицом vers vous, Своим qu'il vous regarde par sa face. и помилует вас. Et qu'il vous fasse du bien. И да обратит Господь на вас свое лицо Et que sa face se retourne vers vous. и даст вам мир. Qu'il vous donne la paix. Вы благословенны, Vous êtes bénis. вы успешны, Vous allez avoir du succès. вы прекрасны. Vous êtes merveilleux. И пусть радость и помазание радости будет на вас, в Et que вашей жизни. l'onction de la joie soit sur votre vie. Аминь. Amen. Ну, теперь мы будем прославлять нашего Господа. Maintenant, pour glorifier Аминь. notre Воздай Seigneur. славу Господу. Alléluia. Acclame le Seigneur. Дорогая церковь, вы готовы славить Господа? Chère Église, est-ce que vous êtes prêts à glorifier le Seigneur? Давайте все вместе сейчас от всей души будем славить Его. Nous allons ensemble glorifier le Seigneur, nous allons le chanter. Он достойный. Il mérite. Мы тут собрались в Его имя. Nous sommes ici réunis en son nom. Аллилуйя! Господь меня искупил, грехи мои Он покрыл, верю я, верю я. Забрал сомнения и страх, моя жизнь в надежных руках, верю я, верю я. Подниму я знамя, ведь мой Бог смерть победил, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив. Господь меня искупил, грехи мои Он простил, верю я, верю я. Забрал сомнения и страх, моя жизнь в надежных руках, верю я, верю я. Подниму я знамя, Мой Бог смерть победил, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив, мой Спаситель, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив. Свободу дал Ты мне от греха и силу царства Твоего провозглашаю я. свободу дал Ты Мне от греха и силу царства Твоего провозглашаю я. Мой Спаситель жив, мой Спаситель жив,
Мой Спаситель жив, мой Спаситель жив, Он жив, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив. Наш Иисус жив. Это означает, что мы все можем пройти. Это означает, что мы все можем отдать Ему. Это означает, что мы спасены, что мы тоже живы и что мы в победе. Nous sommes dans la victoire. Сатана будет врать, что у нас проблемы, Le diable va mentir que nous avons un problème, что мы не справляемся, que nous ne pouvons rien faire что у нас не все хорошо. et que tout ne va pas bien chez nous. Но нам надо смотреть на Иисуса, Mais nous devons regarder à Jésus-Christ на Его крест, sur la croix потому что Он уже все сделал для нас. parce qu'il a tout accompli pour nous. Это подарок, Et c'est un cadeau, un don. и мы можем взять верой это Et nous pouvons le prendre par la foi и смотреть в будущее, что уже это все разрешилось. et regarder dans le passé, le présent, que ça a été déjà résolu. Я молюсь сейчас Je prie maintenant, во имя Иисуса Христа au nom de Jésus-Christ, за каждого из вас pour chacun d'entre vous, и за себя, чтобы во имя Иисуса et pour moi, et au nom de Jésus-Christ, все то, что сейчас нас тревожит, et tout ce qui vous empêche maintenant, ou bien, пришла туда победа. et que la victoire vienne dans tout ce qui На vous empêche, славу нашего Господа, pour la gloire de notre чтобы Seigneur, прославилось Его имя, pour que son nom soit чтобы Его glorifié, царство строилось. et que son royaume soit bâti. Аллилуйя. Alléluia. Будем славить Его. Nous allons continuer à le glorifier. В мире нет никого, кто сравнится с тобой. Нет подобных тебе, ты наша любовь. Ты здесь мой Бог. Никакая любовь не сравнится с твоей. Дал свободу мне ты и разрушил мой грех. Ты здесь мой Бог. Нежный Дух Святой, приди ко мне. Я жажду, Бог мой, утонуть в Тебе. Желаю видеть Твою славу я. Ты собой, Иисус, окружи меня. Нежный Дух Святой, приди ко мне. Я жажду, Бог мой, утонуть в Тебе. Желаю видеть Твою славу я. Ты собой,
Я жажду, Бог мой, утонуть в Тебе. Желаю видеть Твою славу я. Ты собой, Иисус, окружи меня. Нежный Дух Святой, приди ко мне. Я жажду, Бог мой, утонуть в Тебе. Знаю, видеть Твою славу я. Ты собой, Иисус, окружи меня. Нежный Дух Святой, приди ко мне. Я жажду, Бог мой, утонуть в Тебе. Желаю видеть Твою славу я. Ты собой, Иисус, окружи меня. Драгоценный наш, слава Тебе, Дух Святой, мы так нуждаемся в Тебе. Наше сердце нуждается в Тебе, Господь. Мы так нуждаемся, чтобы Ты изливал на нас свой огонь, Духа Святой, чтобы Ты изливал свою силу, Господи, свою любовь, свой свет, свою живую воду. Наша душа, она жаждет, наш дух жаждет, Господь. Мы нуждаемся, Господь. Мы голодны по Тебе. Мы голодны по Тебе, Иисус. Приди в нашу жизнь, приди в все сферы нашей жизни, измени, исцели, покрой, омой, Господь. Remplis, lave. Мы тут перед Тобой, такие, Nous как sommes есть, ici Господь. devant toi comme nous sommes. Мы поклоняемся Тебе. Nous Мы t'adorons. просим прощения, Nous te demandons если pardon. что-то не так сделали, S'il y a quelque если chose qu'on кого-то n'a pas обидели, dit, если что-то не так сказали, прости, Et si nous avons fait Господь. du tort à quelqu'un, Прости, pardonne-nous. Господь. Прости, Господь. Pardonne-nous. Исцели нас Guéris-nous и поведи нас в святое святых. et conduis-nous dans le sein Там, des где нет saints. болезни, Là où il n'y a pas de там, где maladie. победа, Là où il y a la victoire. там, где все решается, Là où Господь, мы tout se поклоняемся Тебе, Иисус. Дай мне видеть Твою славу в том, что было и оставило шрамы. Дай мне видеть Твою благость даже в Твоем долгом молчании. Дай мне видеть Твою милость, когда из-под ног исчезает земля. Дай мне видеть Тебя сильным, там, где я исчерпал себя.
Поклоняемся Тебе, Святой, поклоняемся, поклоняемся, Господь, поклоняемся, Иисус. Керала китара дихали, секи мантара дихали, кира мантара дихали, святой, пою я с надеждой, пусть даже умолкнет целый мир, меня Ты поддержишь, дашь песню среди темноты. И
Alléluia. Haleluya, haleluya, Haleluya. haleluya, Isus. Alléluia, Jésus. Мы превозносим Твое имя. Nous t'élevons. Мы превозносим Тебя на этом месте. Nous t'élevons dans cet endroit. Ты Бог на этом месте. Tu es Dieu dans cet endroit. Мы благодарим за дыхание, которое мы имеем. Nous te remercions pour le souffle de vie que nous avions. Мы благодарим за то, что Ты заботишься о нас. Nous te remercions parce que tu t'occupes de nous. Мы благодарим Тебя, что Ты даешь нам ходить в здравии. Nous te remercions parce que tu nous permets de marcher dans la santé. Мы благодарим за самое важное. Nous te remercions pour ce qui est de plus important, Это спасение. c'est le salut. Это чистая совесть. Et c'est de marcher avec une bonne attitude. Спасибо за чистую совесть. Merci pour marcher dans une conscience pure. Потому что Ты, Бог, прощаешь нас. Parce que tu es le Dieu qui nous pardonne. Ты, Бог, не обвинитель. Tu n'es pas le Dieu qui nous juge. Но Ты, Бог, который отдал Сына Своего Иисуса Христа на кресте. Tu es le Dieu qui a donné son Fils sur la croix. Для того, чтобы каждый из нас, Pour que chacun d'entre nous, каждый, chacun, кто с верой в своем сердце примет это, et que celui qui va le recevoir avec foi dans son cœur, он был спасен, но не осужден. qu'il soit sauvé et non jugé. Мы благодарим Тебя, Господь, Nous te remercions, Seigneur, за вечность. pour l'éternité. Благодарим Тебя, Господь, Nous te remercions, Seigneur, за церковь. pour l'Église. Мы благодарим друг за друга. Nous remercions les uns pour les autres. Да, Господь Бог, Oui, Seigneur Dieu, каждый мы проходим различные ситуации. chacun de nous, nous traversons différentes situations. Мы проходим различные испытания временами. Nous passons au travers de différentes difficultés parfois. Но Бог, Ты поддерживаешь нас. Mais Dieu, tu nous soutiens. Я благодарю за моего брата. Je te remercie pour mon frère. Я благодарю за мою сестру. Je te remercie pour ma soeur. Мы благодарим друг за друга. Nous te remercions pour les uns et les autres. И, Господь Бог, наша молитва Et Seigneur, notre prière, о том, чтобы рука Твоя du fait que ta main всегда была над нами, soit toujours sur nous, сопровождая нас, qui nous accompagne, помогая нам, qui nous aide, укрепляя qui nous нас fortifie и всегда даровала нам победу. et qui nous donne toujours la victoire. Мы благодарим, Nous te remercions что через Иисуса Христа qu'au travers de Jésus-Christ, мы имеем примирение с Тобою. nous nous sommes réconciliés avec toi. Мы уже не во вражде с Nous Тобой, ne sommes pas en compétition avec toi, но мы mais nous, в мире. nous sommes dans la paix. Отношения восстановлены с La Тобой. relation a été rétablie. Ты наш Спаситель, Tu es notre Sauveur и Ты наш Господь. et tu es notre Seigneur. Благодарим Тебя, Nous te что remercions Ты даешь нам мудрость в этой жизни, que tu nous donnes la sagesse dans cette vie чтобы жить в победе. de vivre dans la victoire. Господь Иисус, Seigneur Jésus, мы любим Тебя. nous t'aimons. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Можем дать Богу большую славу. On Аллилуйя. acclame pour le Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Прославление большое спасибо. Merci, le groupe Также d'adoration. садитесь, пожалуйста, пусть Бог нас благословит. Asseyez-vous, que le Seigneur nous bénisse. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. Бог благ, и Он с нами. Dieu est bon et il est avec nous. Я не буду проповедовать сегодня, Je ne vais pas prêcher aujourd'hui. потому что будет проповедовать наш брат Шарлемань. C'est notre frère Charlemagne qui va prêcher. Но я хочу, чтобы мы с вами открыли одно место из Священного Писания. J'aimerais que nous ouvrons un passage dans les Écritures saintes. Это Евангелие от Матфея, C'est l'évangile de Matthieu, это 25 глава. le chapitre 25. Я читаю с 35 стиха. Je lis à partir du verset 35. Это слова Иисуса Христа. Ce sont les paroles de Jésus-Christ. Написано здесь. Il est écrit: Ибо я был голоден, и вы дали мне есть.
Jajdal i vui napaili minia. Buil stranicum i vui prignali minia. Buil nag i vui adieli minia. Buil bolen i vui pasetili minia. Temnici buil i vui пришли мне. Тогда праведники скажут ему в ответ: Господи. Тогда праведники скажут ему в ответ: Господи, когда мы видели Тебя голодным и накормили, или жаждущим и напоили, когда мы видели Тебя странником и приняли, или нагим и одели, когда мы видели Тебя больным или в темнице и пришли к Тебе. И царь скажет им в ответ: истинно говорю вам, так как вы сделали это одному из этих братьев моих меньших, то сделали мне. Amen. Amen. Car j'ai eu faim et vous m'avez donné à manger. J'ai eu soif et vous m'avez donné à boire. J'étais un étranger et vous m'avez accueilli chez vous. J'étais nu et vous m'avez donné des vêtements. J'étais malade et vous m'avez soigné. J'étais en prison et vous êtes venus à moi. Alors, les justes lui demanderont: mais Seigneur, quand avons-nous vu avoir faim et t'avons-nous donné à manger? Ou avoir soif et t'avons-nous donné à boire? Ou quand avons-nous vu étranger et t'avons-nous accueilli? Ou nu et t'avons-nous vêtu? Ou malade ou prisonnier et sommes-nous venus te rendre visite? Et le roi leur répondra: vraiment, je vous l'assure, chaque fois que vous avez fait cela à l'un de ces petits de mes frères, c'est à moi que vous l'avez fait. Amen. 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 Это слова Иисуса Христа, Ce sont les paroles de Jésus-Christ взятые в Библии. qui est pris de la Bible. И этими словами я просто хочу подчеркнуть Et ces paroles, j'aimerais juste souligner и поприветствовать et de saluer определенных людей, которые среди нас есть. certaines personnes qui sont parmi nous. Нам с вами не чуждо, что есть войны по разным частям мира. Et nous savons avec vous qu'il y a des guerres dans différentes régions ou bien coins du monde. И в том числе в Украине. Et en même temps, et en Ukraine. И есть наши братья и сестры, которые тоже с Украины приехали. Il y a aussi nos frères et sœurs qui sont venus de l'Ukraine. Знаете, эти слова Иисуса Христа, Vous savez, ces paroles de Jésus-Christ, здесь речь не идет о молитве. ici, on ne parle pas de la prière. Речь не идет о том, что кто-то там молился или взял пост, попастился. On ne parle pas de quelqu'un qui a prié ou bien qui a pris le jeûne. Иисус здесь подчеркивает социальную работу. Jésus souligne ici le travail social. Насколько иногда нужна практическая помощь. À plus forte raison, souvent, on a besoin de l'aide de façon pratique. Иисус говорит здесь: Jésus dit ici, я был в тюрьме, j'étais en prison, вы посетили меня. vous m'avez visité. А люди, которым он говорил, они удивляются. Les gens à qui il parlait, ils étaient étonnés par rapport à ses propos. Когда такое было, чтобы ты был в тюрьме? Quand est-ce cela a été quand tu étais en prison? Он говорит: Il dit, я был наг, j'étais nu, и вы одели меня. vous m'avez vêtu. Это еще хуже. C'est encore pire. Когда такое было? Quand est-ce que tu étais nu? Я был болен, J'étais malade и вы помогли, посетили и так далее. et vous m'avez aidé et vous m'avez visité. Иисус на них, и они на него смотрят. Et ces gens regardaient à Jésus. Иисус, может быть, ты перепутал что-то. Jésus, peut-être tu t'es trompé. Мы-то тебя знаем. Nous te connaissons. Да ты ни разу не болел. Nous t'avons jamais vu malade. О ком ты говоришь? De quoi tu parles? Мы тебя знаем. Nous te connaissons. Ни разу ты не был в Aucune fois, тюрьме. tu n'as été en prison. О ком? О чем ты Tu говоришь? parles de qui? Tu parles de quoi? Иисус говорит такие слова. Jésus répète ces paroles. Очень важные слова. Des paroles То importantes. если вы это сделали одному из этих малых сих, Et si vous avez fait cela à un des plus petits de mes frères, значит, вы это сделали мне. ça veut dire que vous l'avez fait pour moi.
Amen. Amen. Drugimi словами Иисус говорит: En d'autres mots, Jésus est en train de dire, не нужно всегда ждать, что именно сам я, Иисус Христос, пришел к вам и был в больнице или в тюрьму. ne jamais attendre que moi, Jésus-Christ, je vienne vers vous et que j'ai été en prison, Или что я был больным. ou bien que je sois malade. Потому что если сам Иисус Христос придет, допустим, Et si lui-même, Jésus-Christ, vient, par exemple, и все люди этого мира будут знать, что Иисус Христос пришел, и Он в больнице там, et que tout le monde sache que Jésus est arrivé et il est là-bas à l'hôpital, или же если нам с вами сказать, что Иисус Христос пришел, но Он в больнице, это, как бы допускаю, да, такой вариант, что Он в больнице, дали адрес больницы. essayez de vous imaginer qu'on nous dit que Jésus est venu et on donne une adresse dans quel hôpital il se trouve. Поверьте, Croyez-moi, у нас даже собрания не будет. nous n'allons pas avoir de culte ici. Мы все побежим туда. Nous tous, nous allons courir là-bas. Потому что каждый захочет, Parce que chacun va vouloir чтобы именно он послужил Иисусу. que lui qui puisse servir Jésus-Christ. Захочет, чтобы именно он помог Иисусу. Il voudra que lui, il puisse aider ou bien servir Jésus-Christ. Но дело в том, что Mais le problème est que когда мы помогаем кому-то другому, quand nous aidons une autre personne, мы это делаем Богу. et nous le faisons à Dieu. Повторяю мысль. Je répète ma pensée. Даже Библия говорит, Même la Bible déclare что тот, который помогает бедному, он этим помогает Богу. que celui qui aide le pauvre, de cette façon, il aide Dieu. Нам с вами легко, Vous et moi, c'est facile потому что мы любим материализм. nous sommes des humains, nous sommes beaucoup plus matériels. И если я знаю, что этот человек богат, Et si je sais que cette personne est une personne riche, знатный, c'est-à-dire qui est connue, и если у него есть нужда, et s'il a un besoin, я знаю, что если я помогу, je sais que si je vais l'aider, когда-нибудь он мне тоже поможет. quand il y aura un temps quand je serai dans le besoin, lui aussi va m'aider. Но Иисус подчеркивает другой совсем. Mais Jésus souligne une autre chose. Когда у тебя есть возможность тому, который тебе никогда не сможет вернуть, то, как ты помог ему. Quand tu as la possibilité d'aider une personne qui n'aura jamais cette possibilité pour te retourner ce que tu as fait pour lui, Но ты это делаешь от сердца, ты знаешь, что от него все равно ожидать ничего. toi tu le fais de tout ton cœur parce que tu t'attends à rien en retour. Вот это Бог подчеркивает. Et ça, Dieu le souligne. И Он побуждает тебя. Et il t'encourage. И Он побуждает меня Il m'encourage быть таковыми. d'être ce genre de personne. Быть таковыми. D'être ce genre de personne. Амен. Амен. Насколько важно. C'est important. Библия говорит об этом. La Bible parle de cela. Чтобы мы были такими людьми, Que nous soyons ce genre de которые personnes помогают не только своим, qui aident pas seulement les siens. чтобы мы были людьми, которые открыты и для других. Et que nous sommes ce genre de personnes qui sont ouverts également pour les autres. Ты был бездомным, и мы приняли тебя. Когда Иисус такой был, что ты не имел дома, мы тебя не... Когда это было? Tu étais dans la rue, nous t'avons reçu. Mais Jésus, quand est-ce que cela a été que tu étais dans la rue que nous t'avons reçu? Когда вы это сделали одному. Quand vous avez fait à un, deux. Amen. Amen. Когда мы помогли тебе? Quand est-ce qu'on t'a aidé? Когда вы помогли одному нуждающемуся. Et quand vous avez aidé un de ceux qui étaient dans le besoin. И мы с вами знаем, Et nous savions avec vous, ситуация связана с ситуацией с Украиной. en relation avec la situation qui se passe en Ukraine, Как тут церковь, мы, множество из вас, comme nous, Église, beaucoup d'entre nous ici, что-то мы тут делали. nous avons fait beaucoup de choses. Помогали, Aider, принимали, recevoir, туда, собирали вещи, on rassemblait les choses pour деньги. l'argent. То есть помогали как могли. On a aidé comme on pouvait. И цель этой помощи, L'objectif de cette aide, это было просто помочь и точка. c'est juste aider, point final. Не ожидая ничего взамен. On n'attend rien en retour. Это и есть сердце христианина. Et c'est ça le cœur du chrétien. Сердце, в котором есть то, что называется сострадание. Le cœur là où il y a ce qu'on appelle la miséricorde. Ou la compassion. Ou bien la compassion. Amen. Amen. Это сердце христианина. C'est le cœur du chrétien.
И когда мы как церковь собираем деньги здесь, Et comme église, quand nous réunissons pour mettre de l'argent ensemble, люди приезжали там, семья там, 6 детей, 7 детей, мы брали, покупали им билеты, они ехали дальше. et les gens qui venaient, qui avaient beaucoup d'enfants, 6 enfants, on achetait les billets, on leur permettait de continuer leur Мы voyage. давали деньги. Nous donnons l'argent. То, что мы с вами собираем. Ce que vous et nous tous ensemble ici, on avait réuni. Не говоря о том, что уже помогать там найти жилье и так далее, и так далее. Ne parlons plus de ceux que nous avons aidés à trouver un loyer. Это то, что ты и я делаем. C'est ce que toi et moi nous avons fait. Послушайте, Écoute-moi, послушайте. écoutez-moi. Мы говорим о вере. Nous parlons de la foi. Но Библия говорит нам La Bible déclare, о делах веры. on parle des œuvres de la foi. Это говорит о том, что о делах, которые подтверждают твою веру. On parle des œuvres qui confirment ta foi. Амен. Amen. Мы можем говорить о своей вере, Nous parlons de notre foi, но покажи нам дела из твоей веры. montre-nous les œuvres de ta foi. Амен. Amen. Значит, вера Ça veut dire que la должна foi подтверждаться или же сопровождаться делами или поступками. Ça veut dire que la foi doit être confirmée ou bien accompagnée par les œuvres ou bien par des actions concrètes. Поэтому важно, Voilà pourquoi il est чтобы important, ты и я, toi et moi, мы продолжали. que nous continuions. Библия говорит нам La Bible déclare об Аврааме, который приняли странники, не понимая, что они принимают Господа. la Bible parlait d'Abraham qui a reçu les étrangers sans le savoir. C'est de cette façon qu'il recevait le Seigneur. И самое важное, Et ce qui est le plus important, то, что нужно понимать, ce qu'il faut comprendre, что Библия говорит, que la Bible déclare, когда мы помогаем бедному, quand nous нуждающемуся, aidons quelqu'un qui est dans le besoin, мы это помогаем Богу. nous aidons Dieu. И мы знаем, Et nous что savions Бог в долгу не остается. que Dieu ne demeure pas comme dans le crédit que vous avez donné, il va vous retourner toujours. Амен. Amen. Ты помогаешь кому-то другому, Tu aides quelqu'un d'autre который не в силе отдать тебе, qui n'est pas en force который de te не redonner, может тебе вернуть. qui ne peut pas te retourner. ce que tu Послушай, lui as donné. Écoute-moi, это даром не проходит. cela ne passe pas comme Это ça не devant даром Dieu. не проходит. Cela ne passe pas comme Это ça devant даром Dieu. не проходит. Ça ne passe pas Бог comme ça devant находит Dieu. то, как Dieu trouvera comment восполнить твою нужду. de remplir ou bien Он de не может répondre твою à ta нужду besoin. восполнить. Lui, il ne peut pas répondre à ton Бог besoin, знает, как восполнить твою нужду. mais Dieu sait comment répondre à ton besoin. Амен. Amen. Это важно. C'est important. Поэтому хочу сказать каждому из нас, как Voilà церковь, pourquoi j'aimerais dire à chacun de nous comme чтобы мы église продолжали это иметь в виду. que nous continuons à avoir cela en tête. Поэтому даже когда мы жертвуем тут на Украине, Et voilà même quand nous sémons ici pour чтобы l'Ukraine, наши руки, они не ослабели, et que nos mains, nos bras ne s'affaiblissent pas, чтобы мы продолжали делать то, что мы делаем. que nous continuons à faire ce que nous faisons. Есть еще много, которые нуждаются. Parce Амен. qu'il y a beaucoup de personnes qui sont dans le besoin. И Amen. в связи с этим, Et par rapport à cela, я хочу, чтобы два человека поднялись. j'aimerais demander à 2 personnes de se mettre debout. Monsieur Normand, s'il vous plaît, et Madame Anne-Marie, si vous pouvez vous lever. Monsieur Norman et Ivogena, Madame Marie. Эти два человека, Ces 2 personnes, это семья. c'est une famille. Вы помните, когда наша сестра Ольга свидетельствовала здесь? Vous vous rappelez quand notre sœur Olga avait fait un témoignage ici? Что... Prenez place, s'il vous plaît. Merci, merci. Asseyez-vous, Merci s'il vous beaucoup. Вы помните, когда они свидетельствовали здесь? Когда Vous она vous свидетельствовала rappelez здесь? quand elle avait fait le Мы témoignage? были очень рады. Nous étions très Мы говорили, contents. как такие люди? Comment ces gens de personnes peuvent Они aider? вас так приняли. Ils vous ont reçu. И то. Et ils ont fait ça. Теперь эти люди, они здесь. Maintenant, voilà ces personnes qui sont devant nous ici. Это люди, они неверующие. Ce pas des gens qui sont des chrétiens. Но эти люди, у которых есть большое сердце. Ce sont des gens qui ont un grand cœur. И в свое время Бог достучится. Et en ce Бог temps, знает. Dieu saura comment les aider. Амен. Amen. Но у них большое сердце. Et ils ont un grand cœur. Они не только Олю приняли вначале. Ce n'est pas juste Olga Они qu'ils ont даже reçu. помогли Диме тоже в начале в устройстве. Ils ont également aidé notre Они frère не Dima. христиане. Ils ne sont pas des gens qui viennent dans notre église. Они не христиане вообще. Ils ne viennent pas dans notre église. Вообще. Ah, ils ne sont pas des chrétiens. Это люди, Ce sont des у gens которых есть сердце. qui ont un cœur.
Знаете, Vous savez, есть сердце, в которое живет Божья любовь. il y a un cœur là où habite, demeure l'amour de Dieu. Есть сердца, в которых живет Божье Il y a сострадание. les cœurs là où nous voyons la compassion de Dieu. Есть сердца, в которых есть Божье милосердие. Et il y a le cœur là où nous voyons la compassion. И я хочу, как пастор церкви, J'aimerais dire comme pasteur de l'église, и как просто христианин, comme juste chrétien, представляя как бы всех христиан, если так можно говорить. comme on peut dire entre parenthèses, représentant tous les chrétiens. Я хочу вам сказать большое спасибо J'aimerais vous dire un grand merci за то, что вы делали. pour tout ce que vous avez fait. И я знаю, что вы продолжаете делать. Je sais que vous continuez à le faire. Знаете, они приняли ее. Vous savez, cette famille a Больше reçu notre sœur. они приняли какое-то время. Она там жила больше полгода. Ils ont pris pour un certain temps. Elle a vécu là Больше года, простите. plus une année. Со всеми лучшими условиями. Не буду Avec тут, чтобы их не смущать. Les meilleures conditions pour qu'elle se sente à l'aise. Я не просто не хочу их смущать, но условия были, ну, Je me dis qu'elle était dans des très люди bonnes очень conditions. состоятельные, но они простые. Ils sont simples, ce sont des personnes qui ont eu un grand cœur. Поэтому Voilà pourquoi спасибо вам. nous vous disons merci. Пусть Бог, Que le Seigneur, которому, возможно, пока еще вы по-своему не понимаете, peut-être vous ne comprenez pas encore à votre niveau comment il est, mais пусть тот Бог, mais que ce Dieu que nous servons, Он благословит вашу жизнь, qui bénisse votre vie, ваших детей, vos enfants, votre progéniture, ваше поколение. toutes les autres générations qui viendront par la suite. Пусть рука Божья Que la main de Dieu не отходит от вашего дома. ne s'éloigne pas de votre maison. Amen. Amen. И давайте встанем, помолимся за них. Mettons-nous debout, nous allons prier pour eux. On va prier, restez là où vous êtes, mais on va prier pour vous. Si vous n'êtes pas contre, c'est bon. Nous allons juste prier pour vous. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Мы благодарим за эту семью. Nous te remercions pour cette И famille. через них, Et au travers de cette famille, за все остальные семьи тоже. pour toutes les autres familles également, За все остальные люди, pour les autres personnes которые открывали свои сердца. qui ont ouvert leur Мы знаем, cœur, что они не одни. nous savions qu'ils ne sont pas les Их seuls. много. Il y a beaucoup de gens de Их famille. много, Il y a Боже. beaucoup de familles de Мы la sorte. благословляем их. Nous les bénissons. Мы говорим, Господи, спасибо Nous тебе. disons Seigneur, merci Сделав это, pour ceux-là. сделав это только одним людям, Le fait qu'ils ont fait ça à deux personnes, они это сделали тебе. ils l'ont fait à toi. Они это сделали тебе, Ils l'ont Господи. fait à toi, И Seigneur. мы просим, Et nous te demandons, Господи Боже, Seigneur Dieu, чтобы Ты que toi, восполнял que tu puisses rencontrer их тайные нужды. leurs besoins qui est dans le Да, secret, dans leur Господь, cœur. Oui, Seigneur. какие бы они ни были, у них также есть нужды. Peu importe comment ils sont, ils ont des besoins И мы personnels. молимся, Господь Et nous Бог, prions, Seigneur чтобы Ты, Dieu, Бог, que toi, Dieu, совершал чудеса в их que жизни. tu accomplisses des miracles Juste dans, leur их детей. vie, dans la vie de leurs Juste enfants, их внук и внучек. dans la vie de leurs petits-fils et Juste даже petites-filles. других людей, которые они вместе были, Et dans la создали vie всю эту également de toutes группу les большую, personnes Господь. qui étaient ensemble à aider les autres. Господь, за помощь, которую они оказали, Pour l'aide qu'ils ont accordée и которую они продолжают et оказывать. qu'ils continuent à faire maintenant. Пусть имя Твое, Господь Que Божий, ton nom, Seigneur, откроется им. soit révélé dans leur vie. Откройся им, Господь Бог. Révèle le Seigneur. Откройся им. Que tu te Ты le Бог, révèles près которому d'eux. все возможно. Que tu es Dieu, que tout est possible. Спасибо Тебе, Nous Господь. te remercions. Благословляем их. Nous les bénissons. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Дайте Богу славу за них, Acclamons le пожалуйста. Seigneur pour eux. Charles de louange également. Спасибо Merci нашей beaucoup. группе прославления также. Et merci à tout un chacun de vous. И спасибо каждому из Et on вас. se retrouve ici vendredi de 19h à 20h. И мы встречаемся с вами здесь в пятницу с 7 Et вечера до également le 8. dimanche à partir de 11h. И также, конечно, по воскресеньям в Que Dieu 11 nous часов. bénisse. Пусть Бог вас Que la благословит. paix de notre Seigneur soit avec nous. Пусть мир Отца пребудет с нами. L'amour du Père Любовь Отца et la communion du Saint-Esprit. Общение Святого Духа. Аминь. Аминь.